Какой перечень? Повреждений. В смысле? Ну, в смысле, страховая должна была брать? Нет, не должна. Видите, повреждение страховки. На улице автомобиль осматриваем. Вы как потребитель, то почему должны понимать, какие повреждения? Она не передвигается, потому что... Нет, а мы эвакуаторы привезли. Я понял. Видите, катается. А сейчас у нас все-таки его осмотрят. Первый раз не получилось. Здесь написано Тюмень ремсервис, однако в направлении ИП Мельников Владимир Леонидович. Судя по всему, это он сидел, хотя, говорит, не знает такого. Как вам разница?